Конан, тебе неведом страх. Конан, врагов повергнет в прах. Все земли и моря ты обошел не зря. Близка победы заря. Конан – самый могущественный воин из всех когда-либо живших на земле. Его цель – разрушить заклятие, превратившее его семью в каменные изваяния. Он должен избавить мир от злобного Сета, навсегда отправив его в другое измерение. Для этого ему придется сразиться с предводителем змеиной армии Сета, жестоким Ротамоном. Конан, смелей гляди вперед. Конан, тебя судьба ведет. Все земли и моря ты обошел не зря. Встает победы заря. Приключения Конана Варвара. Злой ветер Кусана. Вы опоздали, господин Фалкинар. Эта ночь была создана для полетов. Мантия ветра — дар, от которого я никогда не устану. Разумеется, мне никогда не добиться такой же грации и красоты, какими обладает острый коготь. Ходи, если осмелишься. Попробуй ответить на этот ход, брат мой. Ход достойного противника. Янгпот, ты проиграл. Что? Ты снова позволил ему обыграть себя, Чу? Фалкинар, ты единственный, кто способен обыграть его. Сыграй с ним, чтобы твой старший брат мог отдохнуть. Спасибо, но не сегодня. Я буду в кабинете. Острый коготь, позови на помощь. Острый коготь. Что случилось? Острый коготь. Что там, Конан? Что ты видишь? Это сокол? Да, летит прямо сюда. Клянусь Кромом. Это он! Острый коготь! Нидл слышит острого когтя. Что он говорит? Случилось что-то ужасное. Фалкинар нуждается в помощи. Конан должен скорее идти в Кусан. Не будем терять времени. Кусан! Мантия ветра никогда не будет твоей Янгду. Она служит лишь тем, в ком течет кровь клана расов. Я знаю. И мне не нужна мантия. Что? Ты удивлен? Нет, Фалкинар. Мне нужен был именно ты. Я вижу, Янгду, что, став владыкой Кусана, ты сумеешь послужить мне. Вингфэнг, отдай нашему новому союзнику мантию Характа. Да, господин. Характ — это просто легенда. Ошибаешься. Он был одним из главных демонов Сета до того, как его отправили в другое измерение. Но благодаря тебе варвар Конан скоро прибудет в Кусан, как я и рассчитывал. Ты ждешь Конана, но он найдет тебя и уничтожит.
Жалкий глупец! Нет, он принесет то, что нам нужно, чтобы вернуть Характа к жизни. И как только Характ возродится, Кусан будет нашим. Если бы и мы могли так быстро оказаться в Кусане. Может быть, он вернется с новостями о Фалкинаре. Винфэнг? Добро пожаловать в Кусан, глупцы! Берегитесь! Ой! Бах, бах! Как Нидл может спать в таком шуме? Ой! Наконец-то! Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой! Ой-ой-ой! Ой! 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 Кром, какой смысл был в его атаке? О, Винфэнг вырвал перо из моего хвоста. Нидл ранен. Успокойся, Нидл, это просто перо. Вырастет новое. Большой глупый варвар ничего не понимает. Перо не вырастет. В этом пере была заключена магия Феникса. Нидл тяжело ранен. Тогда возвращайся в щит, где ты будешь в безопасности. Если бы ты сидел там, ничего бы не случилось. Зачем Нидл связался с большим и глупым... Ой, Нидл, мой бедный маленький друг. Он больше не может вернуться в щит. Нидл больше никогда не будет в безопасности. Конан, мы счастливы, что один из самых могущественных друзей Фалкинара пришел к нам на помощь. Я Рас Чи, мой брат Рас Чу. Мы являемся правителями Кусана. Где Фалкинар? Он исчез из кабинета. Какие-то невидимые силы унесли его. Клянусь Кромом, я переверну каждый камень в этом городе, но я найду его. Нет, ты этого не сделаешь. В Кусане существует закон, и мы должны строго следовать ему. Ты так спокойно говоришь об этом? Конан, друг мой, мы здесь гости. Послушаем, что они скажут. Ты думаешь, мы беспокоимся меньше тебя? Он наш брат. Но мы правители Кусана и должны соблюдать закон. Наши шпионы ищут повсюду, но пока безрезультатно. Будь уверен, как только мы что-нибудь узнаем, тут же начнем действовать. А пока его нет, я хочу, чтобы ты сохранил это. Фалкинар говорил, если с ним что-то случится, мы должны отдать тебе его хлыст с рукояткой из звездного металла. Клянусь Кромом, я верну его Фалкинару, чего бы мне это ни стоило. Я добыл перо Феникса. Я выполнил свою часть. Теперь ты выполни свою. Это перо обладает великой силой. Оно поможет. Быстрее! Пока мы не потеряли контроль над ним. Во имя Северного Ветра! Нет! Нет! Я Характ. Кто посмел приковать меня? Характ! Я Ратамон, главный слуга Сета, властелин Черного Кольца! Ты должен выполнять мои приказы! Я подчиняюсь властелину Черного Кольца. Приказывай мне. Прошу вас следовать за мной. Я хочу кое с кем познакомить вас. Нидл, смотри, гранат. Ну, что? Нет, я не хочу. Кром, ситуация хуже, чем мы думали. Позвольте нам позаботиться о нем. Возможно, они с острым когтем смогут утешить друг друга.
По традиции, в Кусане правит клан, в котором есть самый сильный воин. Ничтожные черви клана расов, покажите свои трусливые лица. Ответьте на вызов Характа. Что скажете? Клянусь предками, этого не может быть! Я вызываю вашего чемпиона на бой через 3 дня. Или вы предпочитаете сдать Кусан прямо сейчас? Клан расов никогда не сдаст наш любимый город злобному чудовищу! Мы встретимся с тобой через 3 дня, как того требует обычай! Ха-ха-ха-ха! Как вы сможете ответить на вызов без Фалкинара? Остался один человек из клана расов, который может управлять мантией ветра. Сын Чу Рас Лао. До тех пор, пока мы не найдем Фалкинара, он займет его место. Именно с ним я хотел вас познакомить. Сейчас вы поймете, почему. Это мой племянник Рас Лао. Он же худой, как щепка. И этот мальчик должен заменить Фалкинара? Другого у нас нет. Мой брат Рас Чу болен. Я же слишком тучен, чтобы летать и драться. Я! Он молод и неловок, но ведь вы сможете помочь ему. Ты просишь нас сделать дракона из мухи? Значит, нельзя терять ни минуты. Теперь попробуй ты. Поднимай голову. Бумеранг у меня. Ой, ой, ой. Я к нему даже не притронулся. Я ученый, а не воин, Конан. Благодарю вас за ваши усилия, но вы сами видите, что я не способен заменить Фалкинара. Я не могу спасти Кусан. Мы те, кто мы есть. Но мы не должны сдаваться. Пока Фалкинар каким-то чудом не вернется к нам, только ты можешь управлять мантией ветра. Да, только я. И состязание состоится уже завтра. Согласно обычаям Кусана, я, Янгду, глава клана Янгов, вызываю на бой клан расов. Я требую, чтобы состоялся бой чемпионов. Таков закон. Мы принимаем вызов. Мы призываем чемпиона клана расов. Это ваш чемпион? Харак надеялся, что у него будет достойный противник. По крайней мере, он не предатель и не раб Сета. Приди, Харак! Они приняли наш вызов! Отец ветер, наполни мои крылья. Это безумие. Он разорвет мальчишку на части. Лао, мой единственный сын. Самое ценное, что есть в моей жизни, но выбора нет. Таков закон Кусана. Лао! Он ранен.
Конан, где ты? Я здесь, Рослав. Отдохни. Нет, мы должны драться. Но ты не можешь, сын мой. Мы можем, отец. Я могу отдать свой дар. Ты готов навсегда отказаться от права управлять мантией ветра? Лучше пожертвовать своим правом, чем отдать Кусан в руки врагов. Я могу передать тебе свой дар, но ты сможешь управлять мантией только в течение одной битвы. Готов ли ты принять его? Говори, что я должен делать. Возьмись за нашу родовую ветвь и держи ее. Отец Ветер, властелин неба, забери свой дар у своего скромного слуги Рослава и отдай его этому человеку, Конану. Бой закончен. По нашему закону теперь я правитель Кусана. Отныне я объявляю Кусан городом Великого Сета. Я вызываю на бой Характа. Сразись со мной, если осмелишься. Отец Ветер, наполни мои крылья. Нет, не слушай, это птица-демон. Будь ты проклят, цирковой клоун! Что? Острый коготь! Не мешай мне, острый коготь! Что случилось? Почему? Почему острый коготь защищает плохую птицу демона? А? Перо из моего хвоста! Отведай звездного металла, демон! Фалкинар? Фалкинар, клянусь Кромом, я чуть было не убил тебя. Как и всегда, для меня большая честь и удовольствие видеть тебя, друг мой. Острый коготь, дорогой мой, ты хорошо потрудился. Не забудьте, что Нидл тоже постарался и спас человека-птицу, а заодно и перо вернул. Так-то лучше. Да, Нидл, сегодня ты сделал доброе дело. Но день еще не закончен. Верно. Еще должен состояться суд над Янгду. Янгду, ты оказался предателем и заговорщиком, действующим заодно с демонами Сета. Вот наш приговор.
Ты навсегда изгоняешься из Кусана. Таково наше решение. Уведите его. Отец, Фалкинар, вы считаете, что я опозорил клан расов, отдав другому мантию ветра? Сынок, я горжусь тобой. Сегодня ты сделал больше, чем могли бы совершить множество воинов. Я жив лишь потому, что ты пожертвовал своим даром. Это был жест бескорыстия, достойный истинного героя. Я благодарю тебя. Нидл устал. Нидл уже несколько дней не может как следует выспаться. Что ж, все вернулось на круги своя. Клянусь кромом, драться в воздухе тяжкая работа. Не мешает подкрепиться.